Самые лучшие тонометры на AliExpress. Ссылка на товар в описании. Если вас замучил сухой кашель, как от него быстро избавиться? Как вот при кашле делать ингаляции вот такими вот препаратами типа Atrovent. Это бронхорасширяющие препараты. Вот есть вот такой ингалятор, таким надо при вдыхании, колпачок снимайте, при вдыхании надо нажать, когда резко вдыхайте, нажать это сюда вот, чух, и оно один впрыск делает. Потом задержать на 5-10 секунд и через нос потом выдохнуть. Но эффективнее способ это через небулайзер, вот такими вот каплями. Вначале набираете от небулайзер воды, отсюда в емкость, чтобы всплыл этот поплавок. Так, потом ставите такую вот штуковинку. И вот сюда надо капать. Для детей сколько лет, столько и капель. Например, 1 год 1 капля, 5 лет 5 капель. Для взрослых это у нас 40 капель. Берем сюда, капаем 40 капель. Вот накапали сюда 40 капель. Так, это можно сразу закрыть, чтобы оно не засохло. Это засыхает. Потом берем такой вот натрия хлорид, физраствор. Берем шприц. У меня здесь на 10 кубиков, на 10 не надо, на 5 кубиков вполне хватит, потому что нам надо всего отсюда взять где-то 1,5-2 кубика. Вот так вот протыкаем. Не надо открывать ее, смотрите. Никогда не надо открывать. Верхнюю крышку снимаем и шприцом просто протыкаем. И потом, у меня сейчас не достает, надо перевернуть ее и набрать 1,5 кубика. Вот видите, набрала 1,5 кубика и сюда впрыскиваем. Это независимо. То ли 1 каплю вы капнули, то ли 40 капель, все равно надо добирать, чтобы здесь было где-то 3-4 мл. Значит, повторюсь, набираем сюда 1,5-2 кубика, не больше. Теперь закрываем наш небулайзер. И потом многие используют маску, но маску нельзя использовать, потому что пары вот этих препаратов гормональные, если попадает в глаз, они могут обжечь. Так что надо использовать только муштук. Никогда не применяйте с этими препаратами маску, потому что через маску, когда дышите, она выходит сюда прямо в глаза. Так, одеваем сюда. Это вставляем в рот и дышим 5-10 минут, не больше. Включаем на полную. И вот видим, отсюда пошел пар. Дышим. Дышим свободно, как хотим. Надо вдыхать как бы через рот, а выдыхать через нос. Продолжим. Ну вот 5 минут сделал. Оно, когда 5 минут сделал, оно потом уже пар, если идет, то он не очень. Вот эти вот остатки, что тут осталось, надо вылить и промыть водой. Повторюсь, что надо только через муштук, потому что через маску, когда вы дышите, воздух попадает в глаза. Препарат от этого Atrovent попадает в глаза. Так что надо дышать через муштук. Ну вот, если у вас кашель, так что, если врач вам не выписал бронхорасширяющие, попросите ему выписать бронхорасширяющие. Потому что все эти противовирусные фуфломицины, действие их не доказано. А если он просто выпишет вам, чтобы разжижать мокроту, какой-нибудь таблетки, если у вас бронхи узкие, то это только приведет к ухудшению. Будет больше мокроты, а выходить эта мокрота не сможет, потому что у вас бронхи будут заужены. Там будет не с чего будет проходить. И чтобы их расширить, надо делать ингаляции с помощью вот таких препаратов типа Atrovent. Или они много других есть препаратов. Вот какой он вам выпишет, тем можете и делать ингаляции. Раньше, в детстве, вам родители делали, над картошкой дышали. А сейчас говорят, что это бесполезно. Теплый пар картошки, горячий, он расширяет бронхи, и этот пар также разжижает густую мокроту. Так что врачи и говорят по телевизору, что дышание картошкой бесполезно, это вранье. С давних пор помогало, а теперь это не помогает. Теперь лучше принимайте таблетки, фуфломицины, и чем дороже фуфломицин, тем больше врачи его выписывают.
Повторюсь, что эти все противовирусные действия их не доказано, и они, скорее всего, вам не помогут. А помогут это, вот пускай разжижающие мокроту выпишет вам, и расширяющие бронхи. И все, и кашель у вас за день, два, три точно у вас пройдет. Любой сухой кашель. Давайте еще раз повторю, сколько капель надо делать. Вот берете капельницу вот такую вот, и если у вас ребенок, то сколько лет, столько надо и капель. А кому уже больше 12 лет, тем уже можно 20, можно 40 капель. И потом разбавляете где-то 1,5-2 кубика еще. Берете физраствора сюда, доводите до 3-4 мл. И тогда делайте ингаляции. Ну, кому было полезным мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, до встречи! Самые лучшие тонометры на AliExpress. Ссылка на товар в описании.